Я не помню ее. Я слов не помню. Она другая. Я буду... Подсказывать? Да. Ну давай. Я была девушка. Я пробую, что же не помню. И я девушка. Юность цвела и приняла мужчин. Нет. Однако с фортуной. Без видимых внешних причин. А Маша споешь? Да, она споет. Любовный мною от этой жестокой любви. И мне регулярно со страстью смешную. Добили друг друга в крови. Подпевальщик какой. Подпевать хору не благословляется. Один из них юный поручик. Едва посещал мой чертог. Я вижу, мотив-то не очень помню. Начав целовать ключ, кончался поневнок. Этим занятием странным помню, как бит до сих пор. Застигнут врасплох, он был штабс-капитаном и тут же застрелен в упор. Что дальше было? Было немного неловко, но штабс меня тоже пленил. С какой быстротой и сноровкой соперника он устранил. И в этом же самом чертоге меня до утра он любил. Но утром возник майор на пороге и саблей его изрубил. Дальше мы с ним делаем. Мы с ним. А вот это? Нет. Вы как я миг мое сердце забилось пожаром душа. Маринкина не хватает на вас. Я тут же в майора влюбилась. Ну и тут же ему, конечно, отдалась. Вот это скажу вам, любовник, кто страсть испытал, тот поймет. Все б ничего, но пришел подполковник, таща за собой пулемет. Так, что дальше? Вообще ничего. Мы с ним забылись про утрату, пытались лежать в тоске. И был полковник гранату, сжимая в холодной руке. И в кровь несчастный в итоге забрызгал лепной потолок. И вот уж снегой генерал на пороге, он пушку с собой приволок. Я просто как ты все это помнишь, Валя? Мужчины так глупы. Я все новых гостей, а рядом валяются трупы несчастные жертвы страстей. И я в этом странном кошмаре, в ужасном кровавом нежно, прекрасно сижу, стою, что-то надет пенью. Рада, маршал жду. Завтра его да, Колькина, Боже. Да? Да, Колькина. Слушай, все забыла, ну вот подлюга. О, а что же вы ее не поете? Давай я Колькина, в смысле Малинкина? Малинкина, да, Колькина. Молодец. Раз, все равно вы там по ручку.